Продажа дома с ремонтом под семейную ипотеку в Краснодарском крае, ПГТ Ильский. Участок 5 соток, по периметру забор, двор выложен тротуарной плиткой. Площадь дома 115 квадратных метров с учетом мансардного этажа. 3 изолированные комнаты, кухня-гостиная с выходом в свой двор. Коммуникации: газ, электричество 3 фазы, индивидуальная скважина, септик. В доме выполнен современный ремонт. Цена дома 8 миллионов 700 тысяч рублей. Все интересующие вопросы можно задать по номеру, указанному на видео.